Идут обыденные дожди, по собственным лужам скользя, как будто они поклялись идти, а клятву нарушить нельзя. Даже смешно, ничего не ждешь, никакого чуда не ждешь. Засыпаешь — дождь, просыпаешься — дождь, выходишь на улицу — дождь. И видишь только пустую мглу, город видишь пустой. Газировщица скрючилась на углу, упорно торгует водой. А воды вокруг, столько воды, просто некуда разливать. Это все равно, что идти торговать солнцем. Там, где сейчас ты. Послушай, а может быть и у вас такая же чехарда? У подъезда в глине газик увяз, на балконе своем вода. Если так, значит в мире какая-то ложь. Так не должно быть, нет. Потому что нужно, если мне дождь, то тебе солнечный свет. Как дочка солнечная, как слюда, как трескучая пляска огня. У тебя не должно быть дождей никогда. Пусть они идут у меня. Они идут, слепые дожди, ни деревьев нет, ни травы. Пожалуйста, это письмо порви и меня за него прости. А впрочем, дело совсем не в нем. Мурзик? Мурзик! Откуда ж ты тут взялся? Просто трудно терпеть. Море гудит за моим окном, как поезд, идущий.